А вы знали, что акулы могут чувствовать электрические импульсы своих жертв? Акулы обладают уникальной способностью чувствовать электрические импульсы, которые излучают другие живые существа. Это возможно благодаря специальным органам, ампулам ларинцини, расположенным на их голове. Эти органы позволяют акулам обнаруживать даже самые слабые электрические сигналы, которые возникают, когда мышцы и нервы их жертв активны. Благодаря этому акулы могут эффективно охотиться, даже когда их добыча скрыта под песком или в мутной воде. Эта способность делает акул одними из самых грозных хищников океана. В каждом видео мы будем открывать для вас что-то новое и интересное.